Привет, с вами опять Соня. Я хочу вам предложить сделать кексик в микроволновке. Это реально. Для этого нам понадобятся силиконовые формочки. У меня их 4, потому что я раньше делала, мне понравилось. Корица, молоко, 1 яйцо. И какао мы будем делать шоколадные кексики. И 4,5 столовых ложки муки я уже насыпала, чтобы потом не ходить. И 30 грамм маргарина. Я его тоже уже отрезала. Потом мы идем, так как у меня маргарин холодный, мы идем его растапливать. Идем, ставим на плиту. Сейчас я вот так. Сейчас я закрою окно. И все. У меня здесь много чего стоит. Мы аккуратненько. Если вы маленькие и вам нельзя подходить к плите, то попросите взрослых, чтобы вам помогли. А не идите сами, а то так, у меня оно жарится. На самый маленький огонь нам всего лишь надо не его, нам надо его растопить. Потому что когда оно холодное, очень тяжело его смешивать с сахаром. Сахара я потом скажу сколько. И ждем, пока оно растопится. Я уже растопила масло и добавила сюда 4 столовых ложки сахара. Без горки, потому что если с горкой будет сильно мало. Теперь это мы все перемешиваем. Не бойтесь, если кажется, что у вас мало маргарина, извиняюсь, то оно когда смешается и добавите в яйцо, ничего страшного. Итак, вы можете молоко потом добавить, когда смешаете яйцо и сахар с маргарином, или уже когда будете эту смесь смешивать с мукой. Как вам понравится? Ну, я обычно, когда уже смешиваю, потому что я пробовала и так, мне понравилось больше второй способ. Так, все, вот я перемешала, добавляю яйцо. Если вы не умеете, вам лет 8, если вы не умеете разбивать яйцо и добавлять, то попросите маму или родителей. Сейчас, подождите. Вот я снова с вами. Теперь мы хорошенько перемешиваем нашу смесь. У меня ей желток очень желтый, оранжевый. Мне удобнее перемешивать стоя. Так, все, я перемешала. Теперь переходим мы к муке, а это пока отставляем. В муку мы добавляем пол столовых ложки вот. Пол столовых ложки, даже чуть меньше. Как его там? Какао-порошка. И это все хорошо смешиваем. А еще
Для чего же нам корица? Чтобы был хороший и очень привлекательный запах. А корицу мы добавляем, берем нож, запихиваем его. И совсем капельку на кончик ножа ложим корицу. И теперь можно перемешивать. Оно получится такое светло-коричневым цветом. Я не знаю, если вам понравится на вкус этот кексик, если у вас получится его сделать. Ну, я уверена, что получится. Тогда делайте еще. Записывайте рецепт. У меня есть рецепт, что-то у меня оно все... Так, не то. И аккуратно перемешивайте, потому что мука не послушается вас. Вот. Она получилась вот таким цветом. И теперь мы его перемешали, так как у меня была еще чайная ложка. Я буду перемешивать чайной ложкой. Перед тем, как переливать, можно его еще разболтать. И переливаем. Желательно все перелить. Можете, чтобы сделать большой, можете запекать в стеклянной такой мисочке. Сейчас я вам ее покажу. Ну, скорее тарелочки вот такой. Если хотите большой кексик, если вы хотите маленький, маленький, если у вас есть, можете запекать в силиконовых формочках. Не бойтесь, это можно, потому что я уже проверяла. Так, где моя... Ладно, у меня еще одна есть. Это все хорошо перемешиваем. И желательно тоже аккуратно. Когда вы только-только начали перемешивать, столовая ложка опять понадобится. Столовая ложка опять надо. И заливаем мы туда 3 столовых ложки молока. Не больше, потому что я не знаю почему. Этот рецепт мне дала подруга. Точнее, я вычитала в интернете. 3 столовых ложки молока. И перемешиваем. Сначала оно такое не очень красивое, но потом приобретет свой вид. Если вы хотите, вот у меня оно в орнаменте цветочек, розочки. Так как я раньше делала, этот кексик поднимается. Так что его лучше делать в большой мисочке, стеклянной. Не надо только совать уже в такой железной мисочке. Это будет плохо закончиться для вас. Хорошо, тщательно это перемешиваем. Так как я уже до этого сделала было. Если у вас комочки, не бойтесь, вы потом его быстренько перемешайте. Например, бывают комочки. Я поставлю сейчас камеру на паузу, сделаю тесто и потом вам покажу. И разолью уже сразу по силиконовым формочкам, а то это будет долго. Так что, чтобы сэкономить время, я вам
поставлю на паузу. Посмотреть. Вот, я снова с вами, и вот что у меня получилось. Это я до этого видео делала еще одно тесто с маком белое, просто я не добавляла туда, делала 5 ложек муки, и, точнее, тоже 4,5, и добавила пол-ложки мака, и все. И теперь мы будем это все ставить в микроволновку. Если вы сделали в большой тарелочке, как я вам показывала, то ставьте на 4 минуты. Если вы сделали в маленьких силиконовых, ставьте по 1,5 минуты. Можете по 2 формочки, можете по 1. Подождите, сейчас. В микроволновке я ставлю по 2. По 2 штучки. И буду ставить на 1,5 минуты. Закрываем. Теперь для меня это пройдет как 1,5 минуты, для вас пройдет чуть-чуть. Повторяем так 2 раза, если у вас маленькие такие формочки. Если у вас большая форма, то ставим на 4 минуты и потом достаем. И так как вы намазали формочки маргарином, я это заранее, кстати, сделала, тогда оно будет легче вы поняли, вытягиваться. И так, а я пока в комнате буду ждать это все дело. И я уже вам покажу, как они выглядят после того, как они испекутся. И они очень даже вкусные.